Парам-пам-пам. Так, друзья, я все-таки насмелился записать себя в камеру. Думаю, вы оцените и судите строго. А ты опять сегодня не пришла, а я так ждал, надеялся и верил, что зазвонят опять колокола, колокола, и ты войдешь в распахнутые двери, что зазвонят опять колокола, колокола, и ты войдешь в распахнутые двери. Перчатки снимешь прямо у двери, небрежно бросишь их на подоконник. Я так замерзла, скажешь, обогрей меня скорей, и мне протянешь свои озябшие ладони. Я так замерзла, скажешь, обогрей меня скорей, и мне протянешь свои озябшие ладони. Я их возьму, и каждый наготов перецелую, сердцем согревая. О, если б ты шагнула на порог сюда, тогда б ушли последние трамваи. О, если б ты шагнула на порог сюда, тогда б ушли последние трамваи.